Доброго дня з вами безриватель Лайф, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Гліб Бабич, воїн АТО, людина, яка і співає, і виконує пісні, і пише вірші і воює за Україну. Доброго дня, Доброго, Доброго дня. дня. Ну говорити, як ви розумієте, сьогодні будемо про війну і в тому числі про те, як вона впливає на наше суспільство, тому що про це постійно потрібно наголошувати. Багато хто намагається на жаль відсторонюватись. Зараз ось ми до ефіра говорили трошки, суспільство починає. в війни від от войны, особенно в хто тех, кто ее не пробовал интенсивно. И через це хотелось бы відразу вашу думку почути з приводу того, як люди в становятся стають патріотами, добровольцями, і навпаки, у умовними зрадниками, колаборантами. ось ваше бачення, чому це відбувається? В 2014 году, когда я пришел, со мной вот первые три волны, я, к сожалению, успел только как третий, но первые три волны я говорил очень с многими людьми, которые пришли добровольно. Мотивация была очень простая. То есть, в основном, ну, любое общество делится на категории людей, более или менее предназначенные к чему-то. Воин может быть кем угодно, поваром, строителем, учителем, это не важно. Но человек, который чувствует себя воином, он не любит, когда его нагибают и говорят, как ему жить, когда у него что-то отбирают. Он реагирует однозначно, он сразу встает и дает ответку. Поэтому первые отреагировали вот эти люди. Для них это был естественный шаг, совершенно естественный. То есть я говорю не только о добровольцах. Вот со мной из Николаевской области, например, пришел учитель, сельский учитель математики и астрономии. И он просто. Он просто. Отреагировал. Он говорит, меня никто не, никто не звал особо. То есть пришла повестка. Ему предложили бронь. И он от нее отказался. Он от нее отказался, потому что говорит, что я расскажу своей дочери. И точно так же пошли другие люди, которые просто по первой повестке они пошли, не начали косить. Масса народа откосила. И те, которые не стали дожидаться, пошли. Мне, например,. Снился сон на протяжении у меня болела дочь в то время. То есть там была операция. Этим мы занимались. И вот у меня, мне снился сон, когда по родной улице, главной улице пешеходной города. Я иду там, где мы обычно с ней встречаемся, встречаю, и на, на, мне навстречу выезжает Беттер с, с чеченцами. То есть вот меня реально мучил этот сон, не, несколько раз снился. То есть была ситуация, что я не мог как бы некоторое время уйти, и вот меня мучило. И много, много таких людей. И потом народ, это мотивация людей, которые были к этому готовы. Люди, которые, может быть, не были готовы на первом этапе к этому. Потом под общее настроение общества понимает, что точно так же, как сказал вот этот учитель, что я буду отвечать своим детям, что я буду отвечать остальным. То есть был замечательный подъем, вот, собственно говоря, что встряхнуло и возродило страну, который вытолкнул вот этих людей из состояния гражданских в состояние воинов. И это уже процесс для этих людей точно необратимый. Поэтому, когда говорят э, ребята, которые вернулись с разных волн мобилизаций, что при необходимости мы очень быстро вернемся, это не пустые слова. Они вернутся точно. Ну, по крайней мере, большинство из них. Ну, есть готовность дали э, защищать державу Е. И это бы так, э, Двойная мотивация, понимаете, если э, люди положили на эту часть жизни, если они потеряли друзей, у них сменилось мировоззрение, то позво если в тот раз они встали и не позволили. То теперь позволить, це вже невозможно. То есть, а за що собственно все це происходило? За що я потерял, э, близьких? За що ми потеряли... Ну, то есть, за що боролись? Так ну, сказать, знаєте, як історики говорять, люблять паралелі проводити, що Україна знову показачилась по суті. Це люди, які готові підніматися, і вони вже не хочуть бути просто людьми, які виконують чужу Ви Знаєте, ви праві, і це особливо видно, тому що контрастом. Есть вторая часть непоказательной Украины, если говорить вашими словами. На цьому контрасті це особливо видно. А власне, що змусило другу частину, на ваш погляд, відвертатись Або дуже часто бачу, ну, чую слова, ну не дуже часто, а трапляється, що це все набридло, там незрозуміло, що відбувається, там за Порошенка і тому подібні речі. З одного боку, з другого боку, це саме жахливо, це ми же браття, і взагалі там один народ між собою воює, тобто ті, що дивляться телевізор нашого північного сусіда, по суті. У меня есть старый коротенький стишок, четверостишее. Наш плод, дороги и война, все глупо и рискованно. Лишь трусость сытого говна прекрасно обоснована. То есть сейчас заставляет работать комплекс. Я не говорю о а просто людях. Эта страна не может состоять из одних воинов. Кто-то должен работать, кто-то должен платить налоги и так далее. Все справедливо. Но а, все относятся к этому, нормальные люди, с пониманием. Люди, которые а, педалируют ситуацию, вот эту, что, за что, за Порошенко и так далее. То есть у них есть внутренний комплекс, они чувствуют, что они неправы. Ну как это, вот он пошел, он рискует как бы общественное уважение и так далее, а я нет. Я должен обосновать, почему я красавица, а он дерьмо. Все очень просто. Одни вы, других полывай. Совершенно, совершенно верно. вірно. Ну, паралелі можна много проводити. Ну, щоб якби как бы, а тебе сильно не воняло, облей дерьмом другого. Вот і все. А взагалі, на ваш погляд, що потрібно зробити зараз для того, щоб це умовно втома від війни, яка, начебто, відбувається в суспільстві. Вона ну, прийти на режим, скажімо так, Ізраїля, де вони, да, вони воюють постійно. И для них это норма существования. Они не забывают про войну, они от нее не втомлюются, они готовы до нее. Да, и тут даже не Израиль, э, не только Израиль, а пример мирной Швейцарии, которая в ну, по, армии построена по такому же типу. Ну, они в хорошем смысле Ну да, параноики. в хорошем смысле. Что нужно сделать? Ну, во-первых, это законодательная база. Законодательная база и перестроение. То, о чем вы говорите, это перестроение всей системы армии. То, что мы имеем сейчас, армейская система, и то, о чем мы говорим, это несовместимые вещи. То есть это громадная работа, во-первых, законодательная, а во-вторых, работа с обществом. Предположим, что завтра приняли пакет законов, который строит структуру не армии, а общества по образцу Израиля. Грубо говоря, у меня дома всегда стоит автомат, и я знаю время, на которое мне явиться и пункт сбор, и, грубо говоря, через день я готов идти в бой. Объявите это нашему обществу. Нет, то есть, что такое государство? Государство это по классике, это аппарат принуждения. То есть для чего создано государство? Чтобы заставлять нас исполнять наши же законы. Да? Потому что мы все заголи за закон, но когда касается каждого из нас, мы готовы его обойти, порешать отлинять и порешать, да. Поэтому я не знаю, через сколько лет можно выполнить весь комплекс работ, чтобы вот он заработал. Нам сейчас надо выбирать какие-то более простые вещи. Но, опять-таки, у нас все гибридное сейчас, да? Мы можем использовать гибридную политику. Правильно построить работу с теми людьми, которые прошли войну. Вот, собственно говоря, что сейчас происходит с резервистами. Но, опять-таки, на мой взгляд, это не совсем так как должно происходить из этих людей вполне можно было составить хотя бы часть э мобилизационную, которая в любой момент может подключиться. ну честно говоря, я пока не вижу, вот если завтра по свистку всех этих людей готовых собрать, э какая логистика всего это будет? это очень тяжело, это очень серьезно. ну тут-то сразу -то раздувается штат дуже сильно и необходимость на штат у нас везде есть, куда людей поместить. вот их надо будет в кратчайший срок переместить из дому, угу. переодеть, вооружить. Вот сейчас идет, государство на самом деле репетирует эти вещи. И репетирует достаточно серьезно. Со сборами резервистов и так, так далее. Но это надо продолжать, и тогда мы будем... Ну, То есть, пытание системности, по сути. Системности, да. Сейчас эти вопросы решаются. Но ну, как они будут решаться, это пока, пока первые опыты происходят. Вот этим летом они происходили. Все знают про сборы резервистов, которые были. Они и до этого были, но в этот раз она была как-то более э, организована, что ли, логистика всего этого привезли, одели, отучили, распустили обратно. То есть, это правильные вещи. То есть, может быть, вот, этот, вот это есть маленькая наша модель то израильской системы. То есть, в принципе, я на ваш пользу перспектива, что мы все-таки станем настолько небезопасными, что с нами просто ну, не варто будет связываться? А мы обязаны ими стать. Нам, э, с одной стороны... Не простят, не простят слабости уже, расслабления наши. Нам в, в напряжении придется находиться всегда. Война должна закончиться, но мы должны быть всегда готовы, потому что любая слабина будет использована. И нас не поймут э, наши западные соседи никак. То есть э, вот мы как бы начали становиться э, страной, начали становиться армией, а потом вдруг, ну, что, условно, война закончилась, все, штыки в землю по домам. Нет. То есть все будут на нас смотреть, как на потенциально опасно на этой территории опять что-то может произойти. То есть мы в любом случае обречены на то, что ближайшие десятилетия быть военизированной нацией. Так должно быть. Ну, до чего идется. Конечно. Питание тогда у нас буквально хвилинка. Выхование детей в этом месте, которое занимает школа, какие-то курсы специальные для детей, патриотичные организации. На мой неэкспертный взгляд, насилие над детьми, то есть вбивание им в голову, как я же человек Советского Союза, с детства патриотические организации, марширование в военной форме, оружие и так далее, не должно, насилием ничего не дастся. Им надо дать главное понимание, что такое их страна, как они в ней участвуют и за нее отвечают, что это их дом, семья и так далее. И почему надо защищать. И детей наиболее способных, да, можно на добровольной основе их или родителей привлекать, а воспитывать всех насильно, как это делается в тоталитарных государствах, в боже упаси Ну, тут просто выховывать мотивацию А они сами Делать своей... их нормальными людьми. Нормальный человек не может отреагировать спокойно на опасность для своей семьи, своей страны, своей территории не может. И это нормально. Так надо воспитывать. У нас невеличка перерва, и потом мы продолжим. Лишайтесь с нами. Вітаю, з вами знову Андрій Лухенький, знову Гліб Бабіч. Говоримо про війну, про суспільство. І ось зараз така цікава інформація, начебто там Захарченко проголосив Малоросія государство, по-моєму. Якщо говорити про ворога, ну понятно, що зараз серйозно обговорювати якісь проголошення, там вони можуть назвати себе Код Дюар 2 і там Планета Меркурій. Ну, це не має жодного значення, природа, в них одна і та ж сама. А якщо говорити про ворога, як він змінився за цей час? Э, э, скажем так, э, если э, самая активная фаза в 2014-2015 году э, э, все было достаточно смешано, вот чисто по, по впечатлениям, я не буду говорить как, скажем, разведчик или там, представитель командования, которые наверняка обладает больше информации, э, наблюдалась некоторая неоднородность, да, когда они мешались непосредственно с российскими войсками, со специалистами, их так сказать. То сейчас на передовой четко наблюдается смена, когда зашли профессионалы. Они начинают точно стрелять, как бы начинается активность их разведки и так далее. То есть, судя по всему, с местными жителями произошел уже достаточно серьезный откат по демотивации. То, что делает Захарченко, ну точно так же можно говорить, что у тебя в холодильнике колбаса и сыр, а холодильник пуст. То есть мотивация, посмотрите, что происходит, мы только что говорили о воспитании детей. У них военные лагеря, ну, возят да. в Россию, чтобы, так сказать, показать военные музеи, опять-таки военные лагеря. Ну, это все хорошие, хорошие знаки, это от безысходности. А враг как себя не назовет, нам все равно кого бить, как он будет называться. Ну, до речі, якщо вже вдаватись в подробиці, все ж таки доволі цікава риторика, ну, його цитати, як він це обґрунтовує. Він заявив, що начебто об'являє та создання государства Малоросія, і ось цитата його. Ми вважаємо, що государство Україна в тому віде, яке воно було, не підлежить встановленню. Ми представники регіонів бувшої України, тобто вони вже не говорять, що вони хочуть в Росії, а, за виключенням Криму, заявляємо об учреждении нового государства, которое является переемницей Украины. Ми согласны в том, что новое государство будет называться Малороссия, и как само название Украины, а, так как само название Украины дискредитировало себя. Он отметил, что государственным флагом Малороссии будет флаг Богдана Хмельницкого. Вот, собственно, новина. Mm -hmm. а, то, то, тут они доводят до абсурда. И, ураховывая, что он говорит про бывшие регионы, возможно, да, они, возможно, Вместе, умовно вместе с Плотницким собирается <сих> это Я вас сразу не понял. Оказывается, он объявил о создании государства Малороссия в масштабах всей Украины. А, Очевидно, он натекает на это. Да, как правоприемник. товарищ Захарченко, юридически, прежде чем вы можете а сделать такое заявление, вам надо отказаться от должности императора Марса, Наполеона, І всіх тих кое, які ви займаєте в 6-й и Фігури. Захарченка, Плотницького. Яких вже немає, деяких і тех долечують. Власне, наскільки взагалі варто говоритися всерйоз про їх особисті характеристики, там, здібності і так далі, на ваш погляд. Ну, а о чому там говорить? Образы фейковые, которые из них слепили героев, но они, они слеплены э, не к сожалению, не к счастью, просто слеплены топорно, собственно говоря, как топорно, слепленная имитация народных республик. Э, если бы этим занимались российские специалисты, я думаю, там, да, были бы рыцари сверкающих доспехов. Но, судя по всему, и Российской Федерации нахрен не нужны эти. Персонажи, потому что э, в любом случае либо от них удобно будет отказаться, э, либо э, в, убрать с доски. Потому что э, даже если условно считать, что Россия хотела бы закрепить влияние за этими территориями, э, такие товарищи в и мне нужны. Такая же судьба ждет и э, главу Крыма. Аксенова, так сказать, главу. И... Это персонажи очень удобные. На них куча компромата, они ничего не себя не представляют. И в любом случае, в любой момент иголочкой тык, и шарик лопнул. Все, и на завтра про этот шарик все забыли. Ну, саме це бавно, що вони з тих, що вже здулись умовно, та да, тут же моторола і так далі намагалися робити великомучеників. вікомучення. Вони не здулись, їх убили. Ну так. Да. Я маю на увазі, що з них робили великомучеників. Парадоксом було для багатьох, то, що е, з того боку є люди, які апелірують общі чоловіцьким ценностям, теж, в тій ж Росії, наприклад. І боротьба за Донбаса. Донбасу, є наївні люди, які або прикидаються наївними, або дійсно прекрасно вживають те, що їм дають з телевізора. І ось таким от чином сприймають їх. Хоча, в принципі, багато хто говорить, що подивіться, от відмовитись від минулого взагалі і просто дивитися на його образ. Що це за людина, як вона себе поводить і так далі. І достатньо зрозуміти, що навряд чи він претендувати може навіть на представника, просто адекватного представника це суспільства, не те, що героя. Є герої. просту. Если вы хотите составить мнение человека, смотрите за его мимикой. Возьмите любое видео с Моторолой или с любимым из персонажей. Выключите звук и посмотрите 5 минут. Вам станет все понятно. Ну, то есть, республики с такими героями, по-моему, это даже трошки повчально. Вообще, то, что происходит сейчас, оно поучительно для мира, а не только для нас. То есть ситуация, которая, общемировая ситуация довела до возможного, то есть нарушения стабильности тектонического в Европе и во всем мире. А Украина – это просто вот такой очаг внутри Европы, очень яркий пример, очень больный. И вот эти персонажи, и все, что происходит, очень поучительно. Для нас должно быть в первую очередь поучительно, но почему-то то ли мы привыкли, то ли мы… мы Уроки можно каждый день развлекать. Это забавно на самом деле. Ну, если абстрагуватись, да, від жертв певных, то это довольно действительно интересно. Но как применять Украину и Россию? В чем разница? Знаете, много кто говорит, а какая разница? Язык, все, ну, то есть, там, какие-то традиции, танцы, песни. А реально, чем а разница? громадная. Даже во время э, Украина, к сожалению, хотя и двигалась вперед, она все равно немножко зависла в безвремении, начиная с 1991 го года. И э, ситуация в том, что, несмотря на это, э, Украина смотрела всегда все равно в будущее, вперед. Вот смотрите, разница между Россией. То есть Россия ориентирована, она сейчас воспитывает на прошлом. Поэтому Великая Отечественная война. Э, Начинаются поиски в глубине истории, что еще более русское, российское и так далее. А смотреть надо вперед. Страна, глядящая в прошлое, не имеет будущего. Украина все равно была ориентирована в будущее. Сейчас еще больше она ориентирована в будущее. И в Европу, и люди, почему... Вы возьмите советские, российские анекдоты про хохлов. Все, там лежит все. Да, они считают нас индивидуалистами, якобы, хата с края. Но это извращенное понимание менталитета Украины. Люди, которые уважают себя как личность, люди, которые уважают свою собственность, свою семью, и за это, грубо говоря, порвут. Которые не лезут в лишние, которым не надо э, осознание глобальной своей величины и угрозы другим. То есть, это вот такие зажиточные, э, ну, немножко безбашенные бюргеры да, европейские в будущем, это нормально. То есть э, сидеть в Мухосранске э, по колено в дерьме с двумя бутылками водки внутри и лорнять слезу о величии своей страны это смешно для всех. Кромі тих, у кого дві бутилки водки внутрі. Власне, так. Да. Ті, хто говорить про те, що українці отакі хатоскрайники і жлоби, як вони подавали постійно, пана знає історію хоча б столітній давності, коли починаючи з. Першої світової війни, все, що відбувалося на території України, армії з десятками тисяч солдат з різних сторін, які ну да, змінювали кольори. І, до речі, про це хотілося б поговорити. Ще одна проблема України. Ну, тобто, дійсно, українці вміли воювати дійсно вони регулярно і доволі активно відстоювали свою точку зору, але вони також активно а, рубали один одного постійно. Зараз, на ваш погляд, є така загроза? Ну, я бы не сказал, что именно украинцы рубали один одного. Во всей истории каждого, большинства народов активных, противостояние было. Тем более, что вы возьмите Средние века, рубились князья с князьями, феодалы, с феодалами. На этом выросло, выросли все народы. Только некоторые повзрослели, а другие нет. У нас это взросление. Да, мы можем набить друг другу, друг другу морду. Но украинцы, да, да, они могут в горячности своей дойти до того, чтобы, так сказать, искать врага в ближнем. Ну, зоротофилы и парфюмоты. Да. Вот, Иногда мне кажется, что вот-вот искра проскочит, и вчерашние союзники начнут рвать друг другу глотки здесь, на радость, так сказать, тому, кто может попереть сзади. Но я все-таки я знаю многих из этих людей. Я понимаю, что внутри у них сидят... Они, ну, мы говорим о людях, которые действительно имеют право сказать «мы устали», а не те, кто устал с пивом на диване. Но внутри из них сидят те люди, которые были вместе в 2014-2015 году, и в, вот, когда это все начиналось. И, и, все, и, и все вернется. Все вернется, я в этом убежден. Иначе у нас нет будущего. ну Сейчас мы небольшой перерыв сделаем, потом продолжим разговор по поводу того, что можно ожидать попереду.